Так, вот такой у нас красавчик. При включении делает такое дело. Когда у вас такие вещи происходят, сразу обращайтесь к мастерам. Вот на что хотел обратить внимание. Этот ремень смазывать не надо. То есть цепь, получается, цепи, это все в порядке. А получается, как бы, вот этот резиновый ремень, он никак не должен иметь смазку для того, чтобы проворачивался на валу. Помимо этого, клиент вот что-то насмазывал так, что по всей стенке масло этот ремень разбросал. Вот, сейчас будем добираться до подшипника. Так, натяжитель. Натяжитель, получается, не выполняет свою функцию, потому что, ну, видимо, пружина слетела или сломалась. Вот таким образом крюк можно, ну, как бы, ну, подшипник задиагностировать. Получается, как бы крюк не должен ходить